Здравствуйте, друзья! В этом видео речь пойдет о проблеме многих автомобилей. В данном случае это Chevrolet Aveo в кузове T250. Значит, появилась такая проблема на мелких кочках там или гравии. Появился какой-то посторонний стук в подвеске. То есть показала диагностика, что соседи одолели на даче. Вот, значит, что все исправно, но грохот есть. Значит, причиной явилась это стук суппорта. Вот он. Вот так вот. Продиагностировать его очень легко. То есть на кочках слегка нажимаете на тормоза. Когда зажимает суппорт, он перестает греметь. Но вот это явно признак того, что суппорт гремит. Видите, я дергаю за суппорт, он гремит. То есть на ходу под собственным весом он гремит, и все это дает, все это очень хорошо слышно в салоне. Значит, что я скажу, что в данной конструкции тормозов почему-то не предусмотрено пружин, которые прижимают суппорт каким-либо образом. Значит, на многих машинах эта пружина уже стоит, она стоит либо здесь скоба, в наших девятках, десятках это непосредственно пружины, которые стоят на самих тормозных колодках и держат в натяжке сам суппорт. Здесь же такого нет, я не знаю почему, потому что, наверное, это бюджетный автомобиль. Но сейчас мы эту проблему будем устранять, и я скажу, что это все не очень сложно, есть множество решений проблем. Либо подлаживается вот сюда резиночка между суппортом и скобой, он перестает стучать, либо некоторые ставят пружины от опеля, которые подходят с сверлением двух дыр. Но я буду делать проще, и для этого мне понадобится, значит, я купил вот такие вот пружины. Это пружины от задних тормозов восьмерочных. То есть я буду ставить пружину. То есть что нам нужно сделать, это сделать небольшую натяжку суппорта непосредственно к самой скобе, чтобы она под своим весом не ходила, то есть чтобы она была в преднатяжке. Значит, смысл таков, что мы поставим вот эту пружину, просверлим вот здесь дырочку, и пружина будет в натяжке держать суппорт, и получится так, что под своим весом дребезжание исчезнет. То есть оно немножко прижмет его к скобе. Это никак не повлияет на ходовые качества и на тормоза автомобиля. Вот. И что еще? Заодно я купил вот такую смазку. Вот она стоит 55 российских рублей. Это примерно 60-70 центов. И такая пружина стоит 30 рублей. Это примерно 40 центов. Ну что ж, начнем. Значит, друзья, видео мое продолжается. И что я сделал, это поставил пружину вот так. Как мы видим, пришлось ее подогнуть немножко вот сюда. Не нужно сверлить никаких дырочек. То есть суппорт у нас поджат к скобе, и под своим весом он не болтается и греметь не будет. Все это легко снимается, легко ставится. Пружину пришлось подогнуть вот здесь. Еще раз говорю, вот здесь вот сделать небольшой изгиб, чтобы она прилично зацепилась. И все, в принципе, в порядке. Еще один из вариантов устранения громыхания тормозных суппортов. Все, всем спасибо, пока.